возможно, я не знаю. Чемпионство говорить формально мы еще не стали чемпионами. Только после либо после следующего тура, либо после тура, который не состоится. Это, безусловно, перед каждым началом чего-либо ставятся какие-то задачи, цели. Для достижения этих целей проделается работа. Что-то получается, что-то не получается, какие-то ошибки, неудачи, объективные, причинам, необъективным причинам, но все равно результат э, должен быть и желательно хороший. Тогда ты видишь э, плод твоей работы. А ведь цель это в первую очередь. Э, цель дает возможность двигаться вперед, не останавливаться на месте, добиваться новых результатов, новых вершин, ставить перед собой новые задачи. И человек ничего не может добиться, сидя. Или живя воспоминаниями. Дело в том, что наши опасения, которые были перед матчем, в общем-то, сказали где-то во втором тайме, в действиях наших игроков. А вспоминая и анализируя прошлый сезон, в матче в Киеве, в Днепре, когда мы стали чемпионом, игра получилась явно не совсем чемпионской, если можно так выразиться. Мы были скованы в некоторых своих действиях. И мы вспоминали эту игру и говорили перед игрой об этом. В сегодняшнем матче, в первом тайме, мы действовали достаточно агрессивно, жестко. Пытались еще в зародыше пресечь любую контратаку соперника. Нам это получалось, нам это удавалось. Во втором тайме мы немного отошли от наших принципов, поэтому получился какой-то, ну, скажем так, не характерный для нас матч. Тайм, я больше сказал, второй тайм в общем-то, с одной стороны, легче, потому что турнирного значения игра никакого уже иметь не будет. С другой стороны, игра между двумя непримиримыми соперниками в чемпионате Украины всегда интересна, всегда непредсказуема, с множеством единоборств, где желание хлещет. Может быть, в этой игре, скажем так, она будет чуть-чуть спокойнее, с учетом того, что многим игрокам, которые выступают за свои сборные, им нужно поберечь себя перед стартом евро, который пойдет во Франции. Как бы, я как бы так анализирую я, прощения, анализирую и думаю об этом. Это, знаете, турнирная таблица, вот посмотрите, чемпионская игра или же чемпионское место определяется по ходу всего турнира. В сегодняшний день команда Динамо Киев пропустила, если не ошибаюсь, 7 мячей. Думаю, это очень весомый показатель. И находится, по-моему, на втором месте по количеству забитых. Время хороший. Учитель и лекарь. А Где-то стираются эмоции. А ведь именно эмоции, скажем так, главный критерий в воспоминаниях иногда бывают. Понятно, что первое чемпионство помнится. И помнится, оно было ярким. Ну и главный для меня показатель – это результат моей работы. Анализируя, скажем так, все действия на протяжении всего сезона, я всегда отмечаю, что было хорошего во всем этом. Насколько сильно выросла моя игра. Или, или же, я в частности про себя говорю, вы задали, задали лишь конкретный вопрос. И в этом, в этом случае мне всегда интересно скажем так, пролистать. Пролистать именно этот год для того, чтобы отследить положительные моменты, отрицательные моменты. Сегодняшнее участие в моей игре было под вопросом. Но видите, никто же не заметил, никто не обратил на это внимание А действительно так, еще с утра не знали, буду я играть или не буду. У меня небольшое повреждение перед игрой было. Но команда выиграла замечательно, все хорошо. Два дні вихідних, є можливість відпочити, залічити. До речі, хочу привітати наших уболівальників з цією перемогою. Дуже приємно і для нас, і для них відчувати підтримку нам з їхнього боку, і ми завжди готові до діалогу. І я впевнений в тому, що для них теж особливо було, що ми стали чемпіонами у домашньому останньому домашньому матчу цього. Чемпіонату. Ще раз привітаю, дякую. Будемо далі співпрацювати, але хочу побажати, щоб ми знаходили одну мову, розмовляли однією мовою, чули нас, тому що багато людей, які приходять на стадіон, вони трохи незрозуміло ставляться до фаєрів і до пітар, до вибухів, які... З тією ситуацією, яка в країні є, у когось можливо бути якісь наслідки. Тому треба поважати всіх, хто приходить до стадіону, підтримати свою команду, підтримати команду суперників, а нам додавати майстерності краще грати, показувати чемпіонську гру і дарувати перемоги, радість і надію в динаміцьке майбутнє. Якщо тільки я подумаю про те, що в мене вже майстерність є, то мені треба закінчувати футболом. Ось цей секрет. Кожного разу, починаючи шлях підготовки до чемпіонату, я починаю з чистого листа.